Меня зовут Игорь, мне 24 года, самый молодой фермер в окружающей среде здесь. Занимаюсь, обрабатываю свои пои, у своих родственников. Занимаюсь уже сам фермерством 3 года. До этого занимался отец, на данный момент занимаюсь только я. Займался основными справами батьков, потом отца не стало, отец умер и... Все, я стал делать сам. До этого, ну, во все вопросы вникал. Все равно на тот момент, когда был отец, вникал в технологии, как что делать, обрабатывал сам, ну, в поле ездил и потихоньку набирал опыт с отцом, а теперь на данный момент сам уже три года. Сколько гектаров в обработку? На данный момент это 42 гектара. Это четыре куска у меня. 4. Тобто в середньому 4. десь до 20 гектарів одна ділянка. E, ну, то, да, там 18, 11 і 2 по 7. Чи потрібно малому фермеру реєструвати СФГ? Е, e, СФГ можна реєструвати, але на даний момент, коли приходиш і ти говориш, щоб я хочу зареєструвати ФГ, тобі говорять. Так, да, можна, без проблем. Але на даний момент у нас для СФГ немає землі. Ви можете набрати тільки пайові землі. Я цим вопросом вже неоднократно хотів заняться, хотел СФГ оформити, але землі у нас нет для СФГ землі тому... Якраз дуже зараз в тему грає сирена. Хто може забув, у нас іде в країні війна, і тому завжди пам'ятайте про допомогу Збройним силам. Яка техніка? Ну первым это покупался трактор МТЗ 82 и с трактором сразу продавались, ну отдавали культиватор это КПС 42 был, потом э, диски. Сеялка СЗ, ну и потом уже со временем опрыскиватель ЗИЛ, чтобы возить э, все. И ну уже вот э, купили себе сцепку Барон, для того, чтобы закрывать влагу. Чи потребен малому фермеру властный комбайн? Ну как сказать, в принципе, э, ну на 50 гектар, но ну, опять, э, на данный момент какой-то маленький купить комбайн, ну можно. Но э, они сейчас, ну, чтобы в более хорошем состоянии, он стоит для маленького фермера, но ну, это тяжело. Э, для этого ваш надо тогда искать дополнительный объем земли, что, который ты можешь убирать. Но да, попадая, есть такие моменты, что ты просто не успеваешь э, пройти тот э, период уборки. Э, когда тебе надо убрать сегодня, а техники нету. Это да, есть такое, что ты попадаешь под дождь и еще что-то, и потом ты теряешь на... Пошли дожди, и классность пшеницы вымылась там, и либо другой культуры оно намокает, и... Ну, это если нет свободного комбайна. А так, в принципе, хотя на данный момент уже у нас тут в округе комбайнов достаточно, в принципе, успевают все, не покупая комбайн. Працювати интенсивно чи экстенсивно? В принципе, можно вносить не настолько много, что как могут себе позволить, например, крупный какой-то фермер внести меньше, но соблюдая технологию всю, чтобы не запускать те моменты, которые можно внести в принципе мало, но получить выжать из этого максимальный результат. На данный момент мы проехали на поле озимой а пшеницы, здесь посеян сорт лира одесской селекции более ранний она была здесь уже первая гербицид гербицидная не было еще на данный момент и скорее всего не будет здесь была фунгицидная инсектицидная обработка добавлены микроэлементы и все вот на данный момент на этой неделе закроем вторую фунгицидную обработку с инсектицидами и все. Перед этим было здесь убрано проса, э здесь была дисковка, потом выровняли, по забарановали и сделали посев. Посев был осенний без удобрений, весной внесено по 100 кг по мерзлоталому сульфатамония. И потом покормлено по 160 кг литра, было внесено сеянкой. У малого фермера може бути гарна сівозміна. У мене на сьогоднішній день е, посіяна озима пшениця, е, посіян е, соняшник та посіяна соя. Сівозміну. Тобто, ну, тобто трьохпільна? Да. Три, тобто, принципі... три бувають 4 культури. Продати своє зерно це проблема. Ні, я думаю, що є труднощі трудності в плані здачі, але на даний момент. Машини поставляють, машина, ти так само можеш заказати машину і вона прийде з Одеси, відгружати і, і все. Самое главное, щоб у тебе хотя бы був об'єм на одну машину, мінімум 25 тонн і все. Як до малого фермера ставляться агропродавці? В принципі, ну є, якби да, там, з більш завищеними цінами. предлагают, а есть то, что с которыми более долго работаешь, они все равно предоставляют какие-то скидки и ну более система лояльности есть, например, они входят в положение ну, малого фермера тем, что, например, могут предоставить пассивный материал, а деньги они говорят, мы можем подождать на этом поле посеяна у нас э, соя, э, сделана, она посеяна по минимальному пробитку грунту. Э, Была с осени одна дисковка и весной не стали мы э, дисковать, э, культивировать, потому что ну, вылезла падалица подсолнуха. Э, зашли мы уже здесь э, сработано глифосадом. Э, пятый день на данный момент глифосадной э, обработки соя стала вылазить местами. Вот уже Скоды появляются. Новому фермеру потребен теж склад, даже не обязательно, чтобы был ну, полубетонирован пол бетонирован там, или асфальтирован, можно в принципе сыпать на землю, но выдерживать технологию, ложить пленку, потом брезент, чтобы зерно не тянуло влагу и в принципе склада небольшого хватает, вот у меня склад на 180 квадратных метров, 12 на 15, и, то есть это арочный склад, Ничего зимой самое хорошо с него, если снег даже на нем и задерживается, то малейшее солнышко оно все сходит здесь. Э, у нас бассейн э, подсолнечник э, Альдозор компания Агрорит э, под э, Гранстар, э, который выдержит 50 грамм. Э, здесь была классическая технология Пахота. Потом, э, закрытие благи баранования и две культивации перед э, до посева одна и за две недели до посева и прямо перед самим посевом была еще сделана одна культивация э, посеянный подсолнечник где-то по 55 может 60 тысяч э, и было внесено по 100 килограмм удобрений вот ну, это была селитра э, было по 100 килограмм селитры внесено при этом же вот на данный момент как бы не вносился здесь почвенник, потому что было сухо, ну, земля была очень-очень сухая, не было смысла вносить почвенник. И будем ждать уже две пары листьев, чтобы начинать работать от первой пары, скажем, может, вторая пара. Будем работать и через неделю будем закрывать уже, если будут лаковые культуры, то каким будем. И при этом же будет, скорее всего, одна, а может быть, даже две междурядных культивации. И теперь маленький блиц. Какая наиулюбленнейшая культура? В принципе, это было просто минимальный посев его, минимальные вложения и получаешь хороший результат. Но на данный момент она ну, это как бы нишевая культура, которая она не каждый год на нее есть большая цена. Улюблена робота в полі. Приклад Ігоря доводить, що навіть якщо ти малий фермер і зараз іде війна, якщо ти хочеш, ти будеш працювати гарно та ефективно. Тому слава Україні, слава Збройним силам України! Бажаю всім всього найкращого. Працюйте і у вас все вийде!